Что нельзя назначать ребенку при кашле? Я врач-педиатр, и сейчас я отвечаю, и мы обсудим этот вопрос. Препараты от кашля делятся на две большие группы. Это муколитики и противокашлевые. Противокашлевые препараты, по-моему, в Российской Федерации это только бутамират и все препараты с действующим веществом бутамират. Ни те, ни другие при кашле назначать нежелательно, потому что у детей плохо развиты механизмы откашливания, и при назначении таких препаратов мокроты становится слишком много, и они не могут ее откашлять. Бутамират не надо назначать, потому что он назначается в редких случаях при сухом, раздирающем кашле. В обычных случаях, когда родителям кажется, что кашель сухой, в легких может быть мокрота. И поэтому, если вы назначите эти препараты, если вы купите